Это больше, чем передок. Фасад. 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 Снайпер работаю вот даже зараз. Работал по нам снайпер. Каждый день мы тут настреляем. Парлы. Показать, где перед нами именно. Перед нами. Получается, красный домик, кафе, вы его видите с другой стороны. Разрушенный. Тут их не старые позиции. Ну, они еще в том году накопали. Не в том году сидели тут. А вот начались их новые позиции. После обеда я находился на команде с пострадавшим пунктом роты. И, в принципе, это был уменьшенный день. И с поста, с правого фланга раздались выстрелы. Ну, в принципе, ничего такого. Простелка зеленка вот так Вокруг нас э, лис. Вот. Потом по засобам радиосвязи вышел человек с позывным жук и запросил медпомощь. Сразу не понял, что начали уточнять, не сказал, надо медпомощь. Выдвинулись туда с группой. Там лежал младший сержант Пугачев. У него были ранения в ногу, в шею, в грудь. Там было около шести полевых ранений. Почав вказувати медпоміч, евакуювати його туди. І по доповіді цього ж жука е... виявилося, що на нас вийшла розвідгрупа, яку першу побачив Мласій Анковачов, за що оплатився в житті. Москаль прикрив сих, подав команду. мы прибежали, когда увидели, что люди незнакомые начали по них стрелять, бежать за ними, догонять их. Не, мы сразу же не поняли, что ГРУшники. Не было ничего у них таких. Только они были в маскалатах. Ну, в кроссовках был. Ну, конечно, по автомату можно было определить, что это россияне были. Наша группа вот так, вышла туда уже непосредственно в зеленку за пределы наших позиций и с метров за сто мы обнаружили первого капитана, который был ранен. Мы окружили его, обезделили, надали ему медпомощь. И этот героушник, этот капитан, который я его задерживал, он прямо в окоп заскочил и упор почти расстрелял нашего товарища. Сразу сказали, они, что их было не двое, а трое. Попытались найти третье, но их отсекли э, минометами. Отсекли ми, их минометами, один из даже там, один из 92 бригади получил ранение осколочное и два искусствовольца Айдара тоже получил осколочное ранение. Когда их задержали, мы пошли на зачистку. И они себя прикрывали, то есть меня ранили после того, как мы пошли на зачистку. Вот. мне потом ранило. Они минометами начали крыть. Вот. И пяти метров от меня упал миномет, разорвался. Ну, ранили в руку. Ну, прямо перед моим лицом увидел вспышку, взрыв вот этот. Мне было трошка шарашен, но ну, никогда сюда никто ну, как-то... Ну, что может какая-то разведгруппа заблудилась, ну, там, не профессионалов, там, там, тут местного там, ополчения, если у них тут есть, там, или так, казаки какие-то вышли сюда, вот. Ну, а потом вот, оказалось, что это реально профессионалы, которые просто полезли туда, куда не надо. Они слишком уверены были в себе? Ну да, они обнаглели, что они вообще близко подошли. Угу. Близко. Это у них там игра, я не помню, как она называется, это для них игра вот эта есть, что близко, кто ближе подойдет. Я когда задерживал, вот, э, расспрашивал, я знаю, я по разведке знаю, что группа должна была 6 человек или семь. Вот, я его допрашивал, я возле него головы пару раз выстрелил. Он не сказал, он сказал только, что настроение было. А оказалось, у них 17 человек было выше. Ну, конечно, россиян больше становится. Россиян больше, чем вот эти, которые, ну, сепары, как мы их называем. Их меньше становится, больше россиян становится. Напротив нас стоит второй армейский корпус. Это уже военная организация. Россияне не там командиры подразделений, или они как инструктора, или э, их подразделения штатные принимают участие, но там ушли ну, из состава э, луганских ополченцев, или как их, ну, которых призвали, или которые пошли на службу туда. То есть напротив нас стоит второй армейский корпус. Третий армейский корпус отошел в тыр, готовится, проходит подготовку как штурмовые подразделения. Штурмовые подразделения для ведения наступления. И Вы знаете, оно даже как-то в воздухе витает, что ну вот сейчас вот что-то должно произойти. Этот конфликт, наверное, все-таки долго он не может продолжаться. Народ устал, экономика устала. Это первый основной пост. Это первый выстрелы в нашу сторону, любое движение в нашу сторону. Все должно повестить, а потом не прятаться в блиндаж, а корректировать огонь артиллерии, ВТР и танков. На сегодняшний день я не думаю, что таких подразделений много в Збройных сил Украины, которые, заняв позиции на переднем крае, обороны. 11 месяцев и 10 дней выполняет свои ну, обязанности, не обязанности, ну, стоит, отражая периодически нападение противника, подвергаясь минометным, обстрелам сауши, градов. И за 11 месяцев как-то так получилось, что ни ротации, ничего. так, наверное, не должно быть. Это уже как-то даже не по-военному, а чисто человечески. Ну, договоры с противником, с террористами, договариваться. Это нет. А это состояние, оно не, не больше или не, не меньше жизни утягивает солдатских, чем это было бы наступление за этот же период. Была бы возможность такая, без предупреждения. Прилетело сюда, значит, дать ответ. Mm -hmm. Было бы нормально. То есть я не бы знали, что ага, ответ прилетит. Значит, уже так не стреляли, честно. А сейчас два часа надо, чтобы наши артиллеристы ответили. Пока связь со штабом, пока связь с сектором. Время уходит. Они собрались, уехали туда в пустоту ложить снаряды. Да, уже перестал дымить. А что было? А что могло быть? Я не думаю, что костюм. Ну, у мы с будем прощаться. Давай, отпуск? Да. У нас и сколько вам? На сколько вы едете? Три дня. Много. Слухайся, папку и маму. Придихну так, что запомню надолго. Спасибо. А вы куда едете? В Киев. Киев? Вы из Киева? Вот это, ё-моё, столица у нас проживает жена, ребенок дома ждут. Давай руки закрутим сейчас, чтобы поймали.